got something very special. As we all know, COVID, yeah. It is a disease that was identified in China. Из-за этого мы пришли в парк, чтобы спросить людей, он повлиял на жизнь. Пойдемте со мной внутри. Наконец-то я зашел. Добро пожаловать. Я хочу спросить от вас, как у вас COVID повлиял на вашу жизнь? Ну, на мою личное? Да, мощно личное или собственное? Ну, ковид вообще как бы повлиял очень сильно, значительно на жизнь вообще во всем мире. И в нашем городе тоже, конечно, повлиял. Из-за этого социальная дистанция, карантин, меры такие, чтобы дистанцирование от людей, социальная дистанция друг от друга. Но как бы это все влияет, не хватает некоторым общения людям. И вообще то, что вот какие-то запреты, секции, допустим, дети не могут спокойно заниматься спортом. Все эти секции закрыты, все дома, вот, внутри социума, вот так вот только в одной семье сосредоточен. Но это немного сложновато, конечно. Но те, кто вот полностью дистанцировались, полностью там закрылись, никуда не выходили, это только вот в магазин и снова домой, это все, конечно, очень сложно пережить, немножко тяжело было, да. А в целом, да, ну вот кто работает, допустим, может, у кого работа не приостановлена, для тех еще более-менее, потому что они могут выйти из дома, там как-то расслабиться, что-то, да, вот, имеется в виду подумать о другом не только в рамках одной комнаты, в рамках одной квартиры. Ну, вот лично для меня как бы не очень повлияло, потому что я работал как бы и во время карантина. Ну, как бы вот у нас именно в Якутске, да, не так, я бы сказал, что не так страшно, как бы, да, насколько он это во всем мире так СМИ, как об этом говорят. Ну, потому что, наверное, у нас смертность меньше, чем в других странах. И, как бы я думаю, что для меня не так это все страшно прошло. А во время карантина вы работали с дома или вы ходили на работу? Ну вот я вот лично, мне повезло, что я во время карантина вот выходил на работу, а не находился в квартире. И поэтому это мне как-то было психологически как-то лучше пережить, потому что как бы в одной квартире это вот немножко тяжелее, в одной семье, говорю, что там постоянно семья, там дети, там вот это все вот в 4 стенах находишься, СМИ там рассказывают про высокую смертность, про вот этот ковид, все очень страшно, все очень плохо. Ну, я выходил, работал каждый день, как бы, поэтому мне в этом плане было не так повезло. Ну, не знаю, как повезло, но я не болел сам. И, слава богу, это прошло мимо меня, я это не видел, чтобы так страшно, это, как рассказывают, это СМИ тиражируют там, о высокой смертности. Ну, слава богу, это вот мимо меня это прошло. Ну, здорово. We continue asking people how COVID has affected their day-to-day life, and we are going to ask someone who does sports. Как COVID повлиял на вашу жизнь? Либо на положительную сторону или отрицательную сторону? Ну, лично на мою жизнь он повлиял положительно. Потому что, слава богу, у меня никто не заболел в семье. Слава богу, все живы-здоровы, да? И было больше свободного времени, которое можно было уделить себе, семье. Да. В этом плане. Хорошо. И вы с дома работали, вы ходили на работу? Ну, у нас
получается, как сделали? Неделю через неделю. Неделю мы работали, а неделю сидели дома. То есть мы удаленно не работали, мы просто, можно сказать, отдыхали. Из-за этого с моей стороны это было положительно. Положительно. Что значит это преимущество для вас? Ну, для меня, да. В целом, конечно, я смотрю по стране, там по нашему городу ничего хорошего нету. Да, пострадал средний бизнес, малый бизнес, да. Много предприятий, мне кажется, закрылись, кто-то пересмотрел свои концепции. Но лично на моем опыте, ну, ничего такого плохого не было. Потому что... То значит, вы хотите продолжать работать с дома? Да нет, не хотел бы. А почему? Много отвлекающих факторов. Дома 3 детей. Так что с дома работать для меня это нереально. В любом случае приходилось бы куда-то уходить и как-то придумать, чтобы работать удаленно, но не с дома. Окей. В этом плане. Спасибо большое. Пожалуйста. We continue our interview and we are going to ask a very important question because it is related with family. Здравствуйте. Здравствуйте. Меня зовут Матиус. Михаил. Очень Матиус. приятно. И я хочу спросить у вас, во время карантина, он дал вам возможность проводить время с семьей, и это было наоборот? Очень интересный вопрос. Когда только карантин начинался, мы чувствовали, что нам говорили, вот у вас месяц свободного времени, да? И куча народу писали в Инстаграме, что типа, вот этот месяц я посвящу изучению английского языка, я там буду личностный рост делать, посмотрю кучу обучающих видео. Там. Все люди очень хотели чему-то новому обучиться. И все чувствовали, что сейчас, наверное, будет такой качественный рывок, все такие умные станут. Я, например, английский выучу. Это здорово. Да. Но, как показал карантин, нам не время мешало учить английский или что-то. Мы нашли кучу других причин, чтобы не делать то, что мы обещали. Короче, провал в этом состоит. А так, да, во время карантина больше, конечно, времени с семьей проводишь, сидишь, но такого вот типа доброжелательного, спокойного времени не было. Все время в напряжении, где взять деньги, например, как выжить, что купить, что делать, как планировать. Короче, лучше бы его не было, карантина, да. Вот так. COVID did not just affect adults, even kids, as we can see. Ребята, привет! Привет. Привет. Как у вас дела? Хорошо. И я хочу спросить у вас, во время карантина вы учились с дома? Да. Отлично. И для вас это было комфортно или не было комфортно учиться с дома? Нет, не комфортно. Некомфортно? Да. То значит, вы не хотите продолжать учиться с дома? Нет. Я думаю, лучше нет? Нет? Okay, so we've heard that for our friends here, it was not comfortable for them to study from home. So they want to go out and have fun with their friends. Yeah, even ladies were not left out. I'm standing next to a beautiful mom. Здравствуйте. Добрый день. Меня зовут Матиус. Меня зовут Татьяна, очень приятно. Очень приятно. Во время карантина, какой у вас был самый трудный момент и как вы его решили? Во время карантина трудный момент был вот этот переход на дистанционное обучение. Я работаю преподавателем в финансово-экономическом колледже, и нам не хватало очень-очень именно общения со студентами визуально, контакт. И посредством разных платформ, Zoom, GTmeet, мы со студентами наладили общение и занимались очень активно, продолжали образовательный процесс. То это был самый трудный момент для вас? Да, на самом деле. И тут зимой
очень холодно. Вы не думаете, что, например, когда очень холодно, мы можем переходить на дистанционное обучение? Я считаю, что лучше обучаться очно, иметь определенный контакт, общаться со студентами. И дистанционный формат крайне редкий случай, когда можно переходить на него. Хотелось бы общаться лично. So guys, not everyone wants to study online. They want to go out, chat with their friends. As we are still in the forest, conducting our questionnaire, asking different people how COVID has affected their lives. And у меня очень интересный вопрос к вам. Как карантин или COVID повлиял на вашу жизнь? Мы стали реже гулять, стали соблюдать больше дистанции от людей, стали носить маски, что мы никогда не делали, руки мыть часто, да. Теперь ребенок у нас не гуляет почти с другими детьми, так что да, повлиял. И как вы думаете, вам было комфортно работать с дома или как? Ну, дома комфортнее, мне кажется, да. Вот муж у нас полгода уже дома, и комфортнее, да. Комфортнее дома как-то, да. То значит, вы хотите продолжать работать с дома? Да, наверное, да. Okay. So others they are saying that it's good to work from home. Others are saying no. So it's an opinion which has to be digested or accepted. At this point, we couldn't leave out our young teenagers because they were also affected by this virus called COVID. Привет, друг. Здравствуйте. Я Матиус. Я Миша. Очень приятно. И как COVID повлиял на твою жизнь? Ну, я переболел им, и как бы легкие болят теперь. 4% разрушения, у моей матери было 25%. И, ну, не особо приятно на самом деле знать. Но учиться стало легче, дистанционно все-таки оно проще, потому что учителя не настолько требовательны стали. То значит, дистанционное обучение это преимущество для тебя? Да, да. Потому что я лучшие оценки могу получать. Просто с дома, да? Сидя дома за компьютером. То значит, ты это хочешь, чтобы продолжаться учиться онлайн или ты... Ну, вообще, я был бы рад, если бы это ввели в наше... То есть, некоторые люди просто не могут приходить в школу, например, те же инвалиды, и они будут учиться онлайн. Ну, все, мне кажется. Okay. Ну, хорошо было бы. So he's got a very valid point that there are some people who cannot manage to go to various institutions to have classes. They don't have enough money, or some of them, they are disabled. So it's a very great point, and click that. Even our young girls, they were greatly impacted. And I would like to ask this question. Я заметил, что только что ты поступила. И как думаешь, дистанционное обучение во время карантина – это хороший вариант или плохой вариант? Ну, для меня это плохой вариант, потому что из-за ковида я не смогла встретиться со своими друзьями, и мы все почти разошлись. И вот я бы предпочла очное занятие. То ты предлагаешь, чтобы у нас было очные занятия? Ну, да. Окей. И еще у меня такой вопрос. Кроме дистанционного обучения, как COVID повлиял на твою жизнь лично? Ну, из-за ковида мы не смогли отпраздновать свой выпускной и сделать последний звонок. И все, ну, оставшиеся воспоминания, мы не смогли, короче, типа, сделать те воспоминания, которые бы могли сделать. Например, какие? Ну, подготовка к последнему звонку,
выпускные, там гулянки, ну там посиделки с друзьями. Ага. COVID had its good and bad effects. So, statistically speaking, we checked that there are so many divorces that happened during this war process. И я хочу спросить, как вы думаете, как COVID повлиял на семейные отношения? Если говорить об отношениях в семье мужа и жены, то я думаю отрицательно, потому что, скорее всего, излишнее общение все-таки со временем напрягает людей. Почему? Потому что если раньше они работали, у них было время общаться в коллективе, на работе, изолированно, находясь в одном помещении и чаще всего в ограниченном пространстве, да, ну, наверное, у большинства квартиры не хоромы. И мне кажется, с одной стороны, да, я сказала, что отрицательно. Но по поводу общения с детьми это положительно повлияло. Почему? Потому что у родителей стало больше времени, наверное, общаться со своими детьми, да. Но, по крайней мере, это мотивирует и обязывает развивать ребенка, находясь с ним непосредственно в прямом общении. Что касается отношений семейных, допустим, родители-дети, в смысле того, что, допустим, я не замужем, я никогда не была замужем, но COVID положительно повлиял на отношения мои с моими родителями. Почему? Потому что я начала к ним более бережно относиться. Да? Это с возрастом, наверное, приходит, потому что конфликт, ну, обычно говорят же, конфликт отцы-дети, да? Он в подростковом возрасте и в таком, когда человек еще молодой, да, когда он хочет личной жизни, еще чего-то. Когда рубеж возрастной проходит 30-35 лет, да, ценности меняются, переосмысление жизни происходит. И ты понимаешь, что в жизни самое главное это все-таки семья. Ну, наверное, так. И правда ли, что из-за карантина у нас много разводов в Якутии? В Якутии? Я статистику такую не смотрела, но в последнее время это даже не связано с карантином, да? Это связано с особенностями, наверное, нашей жизни. Сейчас, если мы даже посмотрим статистику, наверное, да, посмотрим вообще, и до ковида количество разводов, оно в последние годы росло. И это не связано, наверное, даже с ковидом. Хорошо, спасибо большое вам. Спасибо вам. Наконец-то наш народ, они сделали выводы. Потому что, как говорится, что если вы не заражены, то значит вам касается. И они перечислят несколько отрицательную сторону. Например, они сказали про держать дистанцию, надеть маску. И еще у нас ресторан, кафешки, они работают до 12. И в конце концов, раньше, когда человек чихал, люди сказали, будь здоров. А сейчас, наоборот, они боятся. И, наконец-то, мы закончили. Если вы хотите видеть или посмотреть что-то новое, вы можете прокомментировать и не забудьте подписаться на наш канал. Спасибо большое. Махтау.